Так, гудит задний ступичный подшипник Таврия. Менялся, наверное, года 3 назад. Думаю, пробега где-то на этих ступичных задних подшипников 1030-40 получается. И сейчас вот тут на 5 у меня загудел. Демонстрирую. Вот такой характерный гул присутствует и вперед, и назад. Тоже характерно. Гул подшипника, думаю, слышно. Есть небольшой незначительный люфт, но самый мизер. Думаю, сейчас. И тут, кстати, грязная, очень грязная смазка. Конечно, черная уже разобрал. Думаю, сейчас открутить гайку и снять это все вместе. Колесо, тормозной барабан, помыть подшипники, забить новым солидолом, проверить беговые дорожки, если все нормальное, поставить и дальше так ездить. А если, конечно, на беговых дорожках уже будут сколы, оспины, там трещины, что-нибудь, то, наверное, придется покупать желательно новый подшипник и менять. Ну, сейчас попробуем, разберу и покажу, что там внутри с подшипниками творится. Проверим. Что мы имеем? Снял колесо вместе со ступицей, с тормозным барабаном. Вот. Так, внутренняя обойма подшипника снялась легко. Вместе с колесом, руками. Просто руками снял и все. Вот этот второй подшипник, который наружный. Вот такая вся смазка черная. Сепараторы целые, обоймы целые, все целое. Вот только коричневая такая. Как есть тут на этой обойме. Ржавчина пошла. Я думаю, что это все из-за попадания воды, пыли и грязи. Он гудит, потому что, как я говорю, 1040-45 максимум я наездил на этих подшипниках. До меня их менял батя, не я. Не знаю, может это из-за его регулировки неправильной. И тут что мы имеем на оси? На этом подшипнике видно. Вот она, коричневый ободок. Остался тут. Этот подшипник сидел мертво, а вот этот, возможно, уже начал проворачиваться тут на этой поверхности, не знаю. Так должно быть, или может он тут все-таки с натягом должен садиться. Видать, может уже проворачивало раньше тут подшипник клинил, и тут, наверное, посадка прослаблена. Не знаю, подкладывать, наверное, сюда ничего не буду. Сейчас это все вымою чистенько и глянем. И сейчас смотрим, не знаю, вот сальник тоже тут как бы все на месте. Ну хотя если сальник сюда вставляется, то скорее всего, что тут по конструкции так и предусмотрено, что тут свободная посадка под этот подшипник. То, что по-другому его невозможно разобрать. Тогда сальник почистил, вынул все. Вот это. Так, это у нас получается вот внутренний подшипник вымыл. Сепаратор целый, ролики тоже вот нормальные, целые, все легко вращается, шума практически нету, я бы сказал. Как бы этот подшипник в нормальном состоянии, можно видеть ролики все. А вот этот вот получается подшипник наружный. Вот она, внутренняя обойма. Тут, конечно, вымыл. Вот видно побитые ролики уже начали сыпаться. И тут при вращении значительный шум уже идет в этом подшипнике из-за этих роликов. Вот оно есть. Сейчас приближу. Сейчас не сфокусируется. Ну, ролики, практически все ролики, вот они уже начали. У них есть, если ногтем ведешь, явно цепляется. Уже неровная поверхность, шероховатая, побитая на каждом ролике. Это уже не годится. Поэтому решил, вот, достал старые подшипники, что тут стояли. Вот.
подшипник задний ступичный наружный и подшипник ступичный внутренний. Вот это старые, что тут у меня стояли. Вот это внутренний у нас идет подшипник. Сейчас размер хотел показать. Кто будет менять размер, наверное, вот это получается, да, у нас. Сейчас вот 6 137205А. Это у нас внутренний, а наружный у нас получается. Вон, да, где тут? Сейчас вот оно. 6 7204А. И сальник, да, вот старый сальник, где у меня пружинка выскочила. Вот на новом хорошо видно размер. Внутренний этот сальник, сколько он тут у нас? 2,2 38 52. И что я решил? Вот берем этот заднеступичный подшипник наружный, который у меня тут сколотый. Достаем старенький. Вот она тут. Этикеточка уже открытая. Хоп, вот оно. И смотрим. Вот она, эта обойма. Вот. Тут хорошие целые ролики остались, как мы видим. И решил поменять просто вот эти обоймы. И думаю, все будет нормально работать без всякого шума и гула. А этот, где тут уже побитые, они вложим назад сюда. Эти не буду менять, как они остались. Останутся они нормальные у меня наружные кольца. Вот оно. Наружное кольцо одно и второе. Вот оно. Нормально. Тут никаких задиров, ничего нету. Вот нормальная беговая дорожка. Ногтем, если проводишь, уже практически не цепляется. Нигде ничего есть там. Вот тут видно поясок один небольшой. Ну, я думаю, еще походит. И наружный и внутренний смотрим. А внутренний. Вот он у нас внутренний тоже. Чистенький, хорошенький. Тоже тут все раз. Гладенько, хорошо. Поэтому, думаю, поменяем одну вот эту обойму. Поставим старую бэушную. И все. И сейчас соберу все это. И еще. Почему вот эта пружинка у меня выскочила тут с сальника? Вот я нашел. Это вот с осью связано. Вот что у меня тут на оси. Тоже помыл, почистил. На бэушная кто-то раньше, видать, прикипел подшипник, сбивал. Тут зубилом побито вот тут все. Но главное, что с одной стороны сверху, снизу нету. Кто-то сбивал эту обойму зубилом. Вот такая беда, думаю, поэтому сразу шух, через несколько оборотов эта пружинка выскочила туда внутрь. Ну все, сейчас набиваем нового солидольчика, все собираем, прикручиваем и послушаем, как будет работать. Пока все. Так, все почистил, помыл, сейчас будем пробовать устанавливать. Вот тут вверху, где было сбито зубилом, зачистил насколько смог наждачкой, зубильцем там поправнил. Сейчас тут смазал солидолом канавку под сальник и покажу сейчас в колесе. Тут набили солидольчика. Вот оно, установил уже новый сальничек. Поставили тоже, набили солидольчиков. Сейчас будем пробовать так это все собирать в куче, не снимая ничего. Единственное, главное, чтобы все попало. Оп.
все легко и просто заскочила с первого раза. Теперь вот он этот старая бэушная обойма, где тут нету сколов никаких. Вот все, там только новый сальник. И вот это вот поставлю старую бэушную, получше тут ролики хорошие, обоймы. Ничего не покупал, кроме сальника, получается. Сальник, новый солидол и вот эта обойма бэушная, которую тот раз менял. Ну, она еще хорошая, вот она. Так шелестит. Сейчас ставим и будем пробовать, как гудит у нас подшипничек. Оп. Шайбочка такая с лысками. Вот где меньше выработка. Этой стороной сюда. Раз. И гаечка старая. Бэушенькая тоже побитая. Уже жизни немного. Все. Сразу хорошенечко затягиваем, проворачиваем, туго крутится, но шума уже никакого нет. Теперь чуть-чуть отпускаем. О. Теперь проверяем люфт. Есть небольшой люфт. Сейчас чуть-чуть подтягиваем где-то на одну грань. Одна тут стоит, одна сюда. Сейчас чуть-чуть треть оборота делаем. Все. Вот смотрим сосок, сколько делает оборотов. Раз, два, три, 4, где-то 5 оборотов. Можно еще чуть-чуть подтянуть. Еще чуть-чуть проверяем. Вот сосочек снизу. Хотя бы чтоб. Раз, два, три, 4 оборота опять. Я думаю, нормально. Где-то это 2 оборота, если от руки делает. Это нормальный преднатяг в подшипниках. Еще сейчас чуть-чуть подтянем. Вот. Вот, 2,5 где-то оборота. Два-три оборота, я думаю, это нормально. Старый дедовский способ проверен. Вот это нормальный натяг. Шума большого гула нету в подшипниках. Сейчас вперед-назад чуть-чуть покрутим колесо, проверим люфт. Все, люфта нет, можно еще чуть-чуть подтянуть и так это все оставить. Но уже шарики, ролики сели на свои места. Еще совсем кропаль подтянул, проверяем. Еще можно чуть-чуть подтянуть. Туго, раз, два, да, вот это нормально, тугое вращение.
сюда. Все, думаю, вот этого будет достаточно. И только при следующей длительной поездке проверить, чтобы он сильно не грелся. Вот это нормально уже. Чуть-чуть туговатое вращение. И вот какой звук сейчас у нас. Ну, есть чуть-чуть шум в подшипниках, но я думаю, это нормально, не критично. Ну что, поездим, посмотрим. Думаю, еще хватит покататься. То, что сейчас погода, сырость такая постоянно по грунтовке. Эта машина, наверное, 50% грунтовка, 50 асфальт. И тут побитая она ездит. Тут грязь, пыль постоянно в подшипниках собирается. Так что, я думаю, еще походит эти подшипнички. Все, в принципе, на этом все. Если бы, конечно, тут были, хотелось сказать, эти старые подшипники. А так я знаю, что их года 3 назад менял. Это 1040 всего они накатали. То тогда бы я, конечно, таким не занимался. Купил бы новые, если бы тут уже было 200-300 тысяч этим подшипником наезжено. Тогда бы, конечно, не было смысла заниматься, что-то менять, надеяться, что оно будет ходить. А так еще поездим, думаю, посмотрим. Практика покажет, сколько это выходит конструкция. Ну, все. Так, решил подрегулировать подшипник. Сегодня проехал километров 30, попробовал с этой стороны ступицу, было еле тепленькая, с той стороны абсолютно холодная. Не знаю, сегодня нулевая, наверное, температура на улице. 0 плюс 1 где-то. И вот сейчас чуть-чуть открутил эту ступичную гайку и проверяем. Он еле теплый сейчас. Подшипник сколько оборотов делает. Вот сосок сверху крутим. Раз, два, три. 3,5 где-то вот оборота. 5 сосок вверх. Раз, два, три. Вот опять 3,5. Еще раз сосок вверх. Раз, два, три. Ну вот где-то 3,5 оборота получается делает. Колесо, думаю, это будет нормально. На этом и закончилась регулировка ступичного подшипника.